Кто любит вафли по утрам? Конечно же, Nike. Однажды во время завтрака один из основателей компании Билл Барман обратил внимание на вафлю и подметил. Правда, не то, как вкусно готовит его жена, а то, насколько повысится сцепление, если повторить вафельный рисунок на подошве. В то время Барман был одержим идеей создать первые беговые кроссовки без металлических шипов, которые подходили бы под разные поверхности – полимер, траву и древесную щепу. Недолго думая, очумелые ручки приступили к работе. Вафельница жены, конечно же, попала под раздачу. Что только не заливал туда изобретатель: гипс, жидкую резину и все ради нужной формы. В итоге через 2 года свет увидел кроссовки «Орегонская вафля». Модель стала настоящим хитом, а та самая вафельница сегодня занимает почетное место в штаб-квартире бренда.